Всех приветствую, уважаемые друзья, уважаемые клиенты. Новокомарова, Александра Пушкина, 5, ДСК. Укладка кварцвинила у нас закончена. Здесь у нас зал снимаю. Полностью укладка у нас в 1/3 идет. Укладка у нас беспороговая. Вырезали полностью кругляшки по трубы отопления. Углы немножко закругленные у ДСК идет. Не прямые, как ОНКО. И здесь у нас кухня, вторая часть. Далее сниму 2 коридора и 2 спальни. Вот так все выглядит. Беспороговая укладка. Далее пройдем в коридор и далее.